мультики. Мы с папой едем к его друзьям на дачу и с Валиком, а мама дома с Лешей. Класс. Всем привет! У вас Патриот опять тащит в путь. На этот раз с сынулей. В четверг мы решили доехать до друзей, воспользоваться приглашением. Опять едем по Дмитровке в сторону Дмитрова. Вот. Надеюсь, доедем сейчас уже быстро. Уже время достаточно такое вечернее. Пробок уже особо нету. Там чуть больше часа показывает нам ехать. Вот. Ну, собственно, надеюсь, выходные пройдут весело. Что-нибудь интересное да наснимаем. Да, Колян? Да. Что надо сказать? Что? Спасибо? Нет. Пожалуйста. Нет. Как ты блогерам говоришь? Всем привет. Нет? А в конце? Подписывайтесь. Подписывайтесь на канал. Угу. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки. Ставьте лайки. Вот такая у нас красная штучка. В общем, до встречи. Человек-паук. Вот так вот удобно ехать на природе. Ребенок занят мультиками. Человек-паук. Папа получает удовольствие от дороги. Я Человек-паук. Меня зовут Питер. Вот, друзья, как выглядит разобранная Шкода. Это когда у вас отпуск, есть свободное время, и вы хотите запилить шумку. Ебутся с шумкой. Целый день. Ну, я бы сказал, что мы все-таки делаем шумку, потому что Я не знаю. ебуться это штука взаимная. Она вас Мы она делаем вас шумку, а поёбывает. она нас ебет, да. Потому что вчера разбирали салон, сегодня вот целый день с шумкой. А еще как бы не конец. А еще потом все собирать. Да. Короче, это такое хлопотное дело, что я, глядя на свою машину, думаю, ну его нахер. Вот реально. Правильно думаешь, дорогой друг. Я на свою тоже подумал, посмотрел, думаю, нет. Вот ему мы, конечно, сделаем. Но я тоже любил это все дело. Друзья, мы заехали на поле. Поле, правда, слишком ровное, но попробую что-то здесь поездить. Сейчас, может быть, найдем что-нибудь поинтереснее, какое-нибудь место. Вот, слышишь? Чуть-чуть левее, Слышишь, что-то стучит. Заодно пытаемся разобраться со стуком в салоне. Сзади слева. Мучает меня давно. В целом, я думаю, можно сделать вообще вот так. Ну, в целом, да. Просто свернуть и проехаться по полю. Давайте заедем на эту большую гору травы. Это называется холм, а мы на него заедем сейчас. Просто едем по полю. Конечно, по-ровному, но тем не менее необычное ощущение. Куда глаза глядят, как называется. Там с левой стороны, вот там, по идее, тракторная колея где-то была. Может, там как-то...
сидел бы сейчас дома, кис бы, а тут в поле меня потащило, в лес какой-то. Класс. Резина, конечно, стоковая, сильно упарываться мы не будем, но возможности полного привода и блокировки хотелось бы все-таки как-то немножко потестить. А то только сам смотришь на видео, тут пощупать, как оно работает. Потому что BMW X-Drive там все-таки немножко другая история. Заодно бы вот сравнить ощущения по проходимости. И я его сейчас буду пытать о первых его впечатлениях. Посадки, ну и дальнейшее по полю. Надо было снимать, как я залезал в вас. Ну, кстати, С моим ростом, да. надо будет отдельно это заснять. Да. Не, подлокотник прям отличный, широкий, удобный. И вот колесико что-то очень ренджа напоминает. Прям душевно такое переключение. Ну да. Звук приятный, прям такой басистый. Угу. Я тоже так кажется. Тебе тоже кажется, что звук приятный? Да. Ну, главный ценитель. Вспомнился. Что последних, сколько, 2 года уже точно на автомате. Ну, мне кажется, на коробке, как на велосипеде, один раз научился ездить. Не та педаль. Телефон улетел. Найти бы теперь куда? Да. Все нормально. Продолжаем. Продолжаем. Продолжаем калечить новый Патрик. Паша нажал не на ту педаль. Паша не нашел сцепление, зато нашел тормоз. У меня улетел телефон. Паша хотел переключиться на вторую просто, да. Зато если ему что-то не понравится, мы его экспертному мнению доверять не будем после этого. Я сок хочу. Сейчас, кисуль, на ходу. Мы сейчас к лесу подкатимся, вот туда вот. И как он далеко, надо... Мы уже едем. Чуть пободрее. Там, кстати, либо в двери, либо в районе седухи. Там, где вот седуха к двери прижимается. Вот там какой-то звук. Да. Сейчас поперек колеичек попрыгаем. Чуть-чуть. Что-то тут гремит. Да. Дынк. Не попрыгали. Даже колея небольшая. Ой, извините, что так трясется все. Снимаю с рук, как понимаете, на телефон. Вот. Так что, как оно есть, так и есть. Привет. Пищалка приятная, не напрягает. Ну да, с музыкой ее... Напомнила, но не больше. С музыкой ее даже и не слышно особо. И что, мы доехали? Ну, Почти. мы просто Сейчас. ездим. Паша тут просто переключится на первую, потому что гонять по такой гадости не очень хочется. А оборотик держу низкий. Вот сейчас тут будет небольшая ямка. Педали подняты очень высоко. Всем привет, у меня петушок. Вот здесь сейчас будет чуть-чуть подколбашивать. О. Педали прям очень близко подняты. То есть, когда ногу ставишь на пол, она далеко. Ну, как бы, можно ход туда большой, прям, да? А ход у педали очень большой. Сцепление цепляет на самом верху пока. Хватит. Все, высаживаемся. Да. Сейчас еще смотри, даже никуда не вот здесь вот. Вон туда еще доедем и хватит. Вот за угол, да, сюда, за траву. Да. Да, давай. Ну а тяга чувствуется мотора? Тяга чувствуется, я даже, как бы совсем не цепляю. Ну, правда, это, конечно, первое, то есть, что бы ему тут не чувствоваться. Вот, но абсолютно без напряга машина идет, она вот эту вот фигню, поле вот это на холостом ходу спокойно пройдет, никаких проблем абсолютно нет. Вот, но сцепление, не знаю, либо седуху нужно в конец двигать назад. Тогда на полностью выжатом будет не очень комфортно.
Ну, не знаю, наверное. Ну вообще ты же сидишь как бы под меня настроено сиденье. Можно остановиться. Ты же под себя не настраивал. Не настраивал. Давай остановимся тут. Тут вот можно вот туда. И держит, слушай, назад не откатывается. Сейчас вот туда вот на пятачок туда выкатимся, Коль. Сюда вот смотри, туда налево. Здесь как раз какая-то. О, прям с самоходиком. Вот она тут колея. Вот здесь вход за грибами. А не въезд? Нет, въезд. Ну, надо сначала сходить посмотреть, потому что там, видишь... Там потому что я знаю, горы какие-то интересные. Да, там овраг глубокий. Я пойду посмотрю. Пойдем. Чуть-чуть дальше в лесочек, к лесочку. Тут уже грязь небольшая имеется. Ну, все такое пока что. И видно там какой-то глубокий овраг. Интересно посмотреть. Здесь, конечно, вот ветки. Машину можно поцарапать. И хочется посмотреть, что здесь будет. О, нет, ребята. Здесь 45 градусов. И посередине пень торчит. Я боюсь, что корни тоже такие серьезные. И внизу полностью прям каша. Чернозем, глина, не знаю, что там. То есть, если я сюда съеду, то я, во-первых, не факт, что съеду, а во-вторых, обратно в ту сторону, может быть, и можно подняться, а в эту сторону уже... Не, ну, в принципе, съехать можно. Ну, там пень вон торчит посередине еще. Да, и резина немножко не та. Просто там, видишь, внизу вот эта гадость грязная, жидкая. Ну, как бы по этой гадости, я думаю, проедет. А вот обратно сюда забираться с учетом этих корней, А вот там, тут как смотри. лестница получается из этих корней в обратную сторону, прям преодолевать их гемор. Не, ну тут крутой, он, слушай, он спуск получается местами вообще под 40 градусов. Да. Прям очень так. Да, вот как в машине заехать? Как? Расскажи нам, специалист. Как нам здесь можно проехать на машине? А? Можно сделать трамплин из чего-то там, из палок. И вот так вот загнаться и двигаться. Перепрыгнуть овраг? Да, Но это только Hot Wheels у тебя так могут. будет круто. Да, должно быть. Нашли немножко грязища. Ну, хоть что-то. Сейчас будем смотреть, что можно на стоковой резине по этой грязище сделать. Давай, езжай. Папка сейчас там настраивается что-то. О, понеслась. За меня вот спрячь, сейчас мусор полетит с колес. А может и не полетит. До грязюки не доехал. Ну так слегка. Ну там что-то душевное уже нашел. О, какие-то кочки. До грязюки чуть-чуть не доехал. Давай второй заход. Вот теперь прям совсем. Кажется, этот оператор от Бока Продакшнс, блин. А можно мне поглазить? Чего? Ну, ты в сапожках лучше у бати спроси. Я думаю, что можно. Домой приедем, помоем. Встретили природу и клещей. И решили уматывать отсюда. Клещи нам не друзья.
Дмитровская область самое любимое место для хороших клещей. Да. Были бы на юге от Москвы, проблем бы не было. Меня не зачекнули. Ну, сейчас посмотрим, Мы сейчас потом выйдем на дорогу, доедем. застегнем тебя. Сейчас по полю тут проедемся. Новеллу надо будет посмотреть тоже. Да. Но для него это настолько изи, что прям даже неинтересно, скажем так. Чуть-чуть ралли. Пристегиваться. Дива. Еду снимать, конечно, дело такое. Но, ребятки, хочется с вами поделиться. Хочется с вами поделиться этой красотой и вкуснотой. Ем макароны. Ну, у кого-то макароны, да. Кто чего ест, кто чего любит. Так что всем приятного аппетита. Ваше здоровье, как говорится. Всем привет, у меня новый трансформер, вот он. Крестик нолик. Ну что, друзья, вот наш мини-выходной с УАЗом, с Коликом подходит к концу, движемся в сторону дома. Вот, собственно, отдохнули замечательно. Машина продолжает радовать. Впечатления только положительные. Пока никаких нареканий нету. Пробег уже 600 километров. Едет здорово. Расход, ну, он есть. Пока не могу сказать, какой именно, но расход есть. Да, я его чувствую, что как бы бензин уходит достаточно так быстро. Ну, я к этому был готов. Большая рамная машина, тяжелая, понятно, что как бы она не может есть там 10 литров. Это все понятно. Тем более атмосферный двигатель. Всем спасибо, кто посмотрел. Всем привет. Смотрите другие мои видео. Надеюсь, на этом еще не закончится. Буду про машину снимать. Ну, может быть, там про рыбалку, еще про что-то. Да я вижу поезд едет, Колян, вижу. Так что всем хорошего настроения, хорошей погоды.